Всем привет! Сегодня 16 августа, и мы с семьей отправляемся в Summer Trip. Хочу ввести вас немного в курс дела, что, как и куда. Туда мы едем всего лишь на сутки с семьей моей, мама, папа, я и наша собака. Получается, заселение у нас 4, но мы поедем раньше. То есть сейчас нам надо съездить в магазин, купить рожек, там мангал и так далее, все дела, уголь, потому что мы там будем даже делать шашлыки. Вот, а вообще с 2 часов там будет программа, получается, до прям вечера. То есть это всякие игры, там кидание топором, я не знаю, надеюсь, будет стрельба из лука, очень хочу пострелять. Вот, и за это мы будем какие-то жетончики получать, и потом, наверное, в конце будет какой-то розыгрыш, или на что-то можно купить из-за них. Короче, я не знаю, честно. Вот, потом вроде бы как там еще какое-то время будет тоже что-то, я, честно, пока не смотрела. Вот, там есть, получается, мини такой зоопарк, там есть свинки, козлики, по-моему, кролики есть. Короче, тоже можно посмотреть. Получается, потом еще в 8 часов будет пенная вечеринка в бассейне, а в 10 будет фаер-шоу. Это когда огнем вот так делают. Это очень прикольно, круто выглядит. Потом, получается, будут посиделки у костра, когда вы можете пожарить маршмеллоу, там, ну, что хотите. Вообще можно посидеть, просто погреть ручки. Это так классно. Вот, пока что программа такая. Я далеко не все рассказала, потому что сама, честно, еще не велась в курс дела, но сами все увидите. Зачем я буду прям все рассказывать, все карты на стол, так сказать. Вот, поэтому смотрите. Ехать нам недалеко, в принципе, где-то полчаса. Вот, поедем мы с собакой. Это первая поездка куда-то с нашей собакой. Вот, кошечка у нас остается дома, но у нее все будет еда, вода, все как надо. Вот, туда мы едем ненадолго. В воскресенье, получается, у нас выселение где-то в 3 часа, но до этих 3 часов мы можем также сходить в баню. Также там будут животные, также можно, там еще есть озеро, в озере тоже можно покупаться. Получается, порыбачить можно тоже. Короче, очень много классных развлекухи, а главное, что свежий воздух, наконец-то. И это как бы чуть-чуть в лесу, поэтому всякая мышкара, комарью и так далее будет, но окей, вот. Короче, надеюсь, эта поездка получится очень классной, я на это очень надеюсь, вот. И как бы отдохнуть, хоть и сутки, но это будет круто. Поэтому оставайтесь со мной, не переключайтесь. Я уже, наверное, много говорю, поэтому пошла собираться. В принципе, мы уже большинство еды, одежды все собрали. Вот и все. Выдвигаемся. Вот такая. Есть бассейн. И вот сейчас буду на ходулях за жетончики. Короче, тут можно выполнять всякие разные локации, ходить и жетоны, получается, получать. И у меня тут уже 31 жетон. Но больше жетонов, потому что где-то 50 штук. Это покататься на квадроцикле, поэтому я пошла зарабатывать. Осталось где-то полчаса. Обменять можно их на все что угодно. Мыльные пузыри, еда. Но я хочу им на квадроцикл сертификат там. Вот. Окей. Тут есть бассейн, вот наш домик. Потом я сделаю рум-тур, папа стоит туда с собакой. Вот, а мы пока ходим по локациям. Сейчас я, наверное, на ходулях могу ходить. Вот этот бассейн, кстати, тоже за жетоны, типа, плавать. Братаны, пацаны. Привет. Да ничего не даю. Выиграли чай и картошку фри. За 31, ну ладно, 2 из них лишних, но... Короче, намечается дождик. Шашлычки, полный стол, и вот такая недовольная девушка. Женщина. Ты красавица такая, господи, боже мой, какая красавица. Еще бассейн рядом с нами. Мы сейчас сидим, кушаем. Расскажу немного все по порядку. Мы приехали, разложили вещи, все занесли в дом. Вот наш домик. Тут такой верандочка, кушаем. Вот папа там готовит вот шашлыки. Короче, приехали, поиграли, выиграли жетоны, обменяли. И вот сейчас кушаем. Потом будет еще концертная программа. Бля, вон папа идет. Солнце вылезло, глянь. Ёба. Еще тихо остались. Да ты чё? Они уже такие мелкие стали. У них драки даже. Ква-ква. Ага.
Нифига! Говорю, не могу. Вот это. Великолепно. Молодцы. Здорово. Давай еще. Вот он, ананасик. Давай сюда. Эх, почти. Я уже пришла в домик, мы ушли с Топи на вечеринку, потому что мы там не участвовали, мы просто посидели, послушали музыку. Вот через где-то часов 8, сейчас время 6, короче, будет... Нифига, меня укусили. Короче, будет розыгрыш по входным билетам. Нам, когда мы входили, дали билетик лотерейный, типа там будут крутить, наверное, что-то выигрывать. Вот, а потом, получается, также в 8 будет уже что-то еще. Будет вход в баню и, получается, к горячему бассейну. Вот, а уже часов 10 будет самое интересное. Это будет фаер-шоу. И, получается, у костра посиделки с инструментами. То есть там будут барабаны и другие инструменты написали. Вот, на входе нам давали вот такой бассейн. Ой, бассейн. Вот такой билетик нам, короче, давали на входе. Я не знаю, он продержится долго или нет, потому что он уже побыл в воде. Вот, сейчас покажу немного наш домик. Вот, мы пока сидим, кушаем на верандочке, разговариваем, отдыхаем. Тут очень классно. Тут очень классная природа, хорошая развлекательная программа, много детей. Вот, и тут есть кемпинг. Кемпинг — это лагерные палатки. То есть человек платит чисто за вход рублей 500. И получается, тут можно, как и веранду, получается, арендовать, получается, кемпинг ты сам привозишь, свою палаточку, и тебе дается верандочка, ну, либо мангальная зона. Вот у нас, получается, мангальная зона, она без крыши, есть с крышами. Вот, очень много домиков всяких, вот у нас для 3 людей, вот, бывает для 4, по-моему, еще для 20 с чем-то, там несколько домиков. Ну, вот, попозже покажу территорию, как мы пойдем гулять. Взяли мы очень много с собой еды, абсолютно. У нас уже 2 пакета одежды, но очень-очень много еды. Вот, тут реально ходят свободно козлы, под бассейном сидит, получается, Василиса, и так зовут свинку, вот, огромную хрюшу такую. Тут есть петушки, мы встречали кролика, хотели его покормить, но не нашли, потому что он, короче, спрятался под домик, мы ему морковку так кинули. Вот такие вот дела. И очень круто поиграли всякие игры. Показываю рум-тур, получается, вот это вход, так сказать, на верандочку. Вот сама веранда, тут стол я показывала. Такая дверь, она на замочке, и получается от комаров, чтобы не залетали. Получается, тут есть вот такой, я так понимаю, обогреватель еще для комаров. Вот, с левой стороны, получается, у нас включатель, свет основной и туалет. Получается, тут висит одежда, тут тоже 2 пакета одежды, тут купальники, тут обычная одежда, зарядки всякие и так далее, обувь, уголь. Это у нас как мини-холодильник было, вот, уже шашлычок сделали. Тут тоже холодильник, кстати, есть. Вот такая картина. И получается туалет сам, короче, туалет, раковина и типа душ. Вот, все, он в принципе маленький, сюда мы поставили миску для собаки. Нам, получается, уже дали полотенца, мы их использовали. Вот эта сковородка не наша, мы с собой еще взяли на всякий случай. Еду на завтрак, холодильник, получается, это я выпила чай. Вот так он выглядит, какой-то индийский чай, я не знаю. С собой все взяли для шашлыка, получается, разогреть, подогреть, ложки и так далее, тарелочки, кружки тоже давали. Такая картина, цветочки, сам он невысокий, вот так выглядит люстра. И получается, основное это кровать, получается, на 3 людей, то есть двухместная, там одноместная, вот так поднимаешься по лестничке, и да. Но я никогда не спала, кстати, на 2-м этаже, и я боюсь, что башкой ударюсь, ну ладно. Есть такой столик, чайник, ну и все, в принципе, вот так выглядит дом. Вот так. Не скажу, что большой, но очень уютно. Получается, сейчас я могу, наверное, сейчас вот так пролезу, покажу, что как тут. Вот. Туда я положила уже наушники, книгу, сумочку, мои шортики. Короче, вот так выглядит кровать. Но потолок тут, конечно, невысокий. Но уютно, в принципе, комфортно, поэтому я считаю нормально. Тем более мы приехали на одни сутки, вообще отлично поспать, положить что-то сюда, вообще вещи. Вот, все, дальше мы, наверное, пойдем погуляем. Там купаются у нас в озере. Прямо вот перед нашим домиком, получается, есть озеро, мангальная зона и рядом бассейн. Я уже, по-моему, показывала. Вы взяли арбуз, получается, шашлычки, арбуз, салатики. Еще много чего прикольного, короче, обожраться тут, конечно, можно. Еще мы взяли даже вот консервы. Вот такие вот люди уже купаются. Нормально. Напоминаю, отходим все назад. Назад, назад. Чем дальше стоите, тем быстрее она пуляет и больше.
Вот так выглядит наша зона. Бассейн получается. Вот тут домик на 20 человек, тут меньше. Тут вот люди рыбачат, озеро. Это вот наша мангальная зона получается. Прошел дождь, сейчас уже солнце, но так очень красиво все выглядит. Вот эти 3 верандочки. Вот. И вот так выглядит наш домик и веранда. Короче, я наконец-то дождалась свободную качелю. Вот так она выглядит. Сижу, качаюсь. Тут просто такое спокойствие. Так круто. Я вот там буквально вот наш вот соседний домик. Сидеть вот так, дышать воздухом. Перед мной очень открывается красивый вид. И вот тишина, вот хоть там музыка где-то играет, все равно передо мной вот люди рыбачат. Вообще думаю взять книгу. Вот, пока мама готовит, там маринует рыбу и так далее. Вот, мы еще взяли с собой шампиньон, получается. Мы, скорее всего, их пожарим, но чуть побольше, потому что мы уже все объелись. Посидеть, подышать воздухом, покачаться. Не знаю, это вот то, чего мне не хватало вот реально в городской жизни. Я не знаю, как сказать. Но вот не передай словами то, что вот сейчас на данный момент я вижу. Ну, так сидишь, качаешься, открываются вот такие виды. Горка, кстати, с которой можно съехать, там где-то далеко водружки. Такие тут верандочки получаются, тут люди рыбачат. Вот, сидишь, кайфуешь. У меня, кстати, вот с всего получается время, сейчас время уже 18:48, мне истрачено буквально процентов, наверное, 30. И то, это с учетом того, что я не сижу в интернете, чисто вот фотку и видео снимаю все. Не знаю, это очень круто. Там, кстати, до сих пор проводятся всякие конкурсы. Мы уже туда не ходим, потому что... Ну, зачем? Я вот единственное, что я не взяла очки, нет, типа они у меня в домике, просто мне туда лень идти. Вот, у нас собака сейчас такая грязная, надо помыть, наверное, его. Вот, кстати, там уже вот, получается, как сказать-то, вот там душ есть. Вот, а вот там у людей палаточка. Палаточка, вот и верандочка. Короче, они типа просто сидят, кушают, шутки, всякие и так далее. Вот, и заодно палатка. Ну, палатка это круто. Если бы она у нас была, бы мы, конечно, кемпинг бы устроили, да? Вот такой чил. К 7 часам, короче, будет уже открыт, получается, горячий бассейн и бани. Просто до этого, типа, бассейн, он был открыт, там люди купались, но это надо было за 10 жетонов. То есть ты купаешься, тебе дают второй вот такой браслетик, такой уже зеленый со свальниками, и ты можешь свободно купаться. Вот. Ну, а я вот так сижу и думаю, зачем, типа, я на данный момент не хочу вообще купаться. Я вот завтра утром 100% пойду. Может, сегодня вечером, когда людей не будет. Вот. А так... Тепло на улице хорошо. Вот сегодня прям погода очень выдалась, хоть и прошел дождь, но пришел мелкий дождь, слава богу, как оказалось. Ну вот. Короче, это кайф. Это кайф, реально. 19:22, у нас такой вайб. Аж был. Шампиньоны. Сейчас вот там будем на мангальчике. Красота. Сделала такой причесон. Идем на лотерею призов. Короче, у нас номер 549, 555. И еще один какой-то. 552. Ух ты, танцы. Какие тут прелести. Иди сюда. Иди сюда. Спасибо. Подключаюсь к Wi-Fi, поэтому сижу тут. Вот, сижу, жду, когда, короче, родители пожарят шампиньоны. Мама жарит себе рыбу, поэтому не суть важно. Кролик! Милота какая. Короче, бассейн полон детей. А тут наконец-то освободились качель, поэтому пока у меня есть на телефоне проценты, я буду сидеть в телефоне. У меня 17%, правда. Короче, в лотерее мы ничего не выиграли. Такой хорошенький, такой хорошенький. Включаюсь к Wi-Fi, теперь сижу счастливая. У меня 17%, поэтому до 10 где-то истрачу, уже пойду. Вот. Такие вот дела. А тут очень круто, вот правда. Выехать из городской суеты вообще кайф просто. Тут, ну, мало где, конечно, ловит интернет, вот именно вот тут. Районы, кварталы. Ой, какая классная музыка. Короче, и бассейн, и бани, и развлекаловки. Вообще круто, я не знаю, очень классно. И мангальная зона, и домик. Я надеюсь, ночью у нас не закусают комары, я на это очень надеюсь, потому что сегодня меня просто загрызли. Я вообще не привыкла к этому, конечно. Встретила кролика. Я уже успела наснимать тиктоки. Время у нас, получается, 9 часов.
У меня 10%, пойду сейчас заряжать телефон. Тут ловит интернет, поэтому я нахожусь тут. Вот, меня закусали комары, у меня все шеи уже покусаны, ноги покусаны, хоть я и нахожусь в штанах. Вот. Я сидела, качалась. Короче, ко мне подходит девочка. Можно с тобой покачаться? Все, они познакомились со мной, рассказали мне, где они живут, где они тут находятся, что как вообще. Такие милашки, господи. Одной 3 года, другой 5 лет. И все, она бегала. Вот, я хочу с тобой поиграть. Ну, я тебе говорю, давай в телефоне посижу и чуть позже к тебе подойду. Вот, не знаю, если, наверное, уже пойду кушать, время уже нормально, вот. И темнеет. На телефоне не так заветно, сейчас покажу. Сейчас намного темнее, чем на телефоне. Там очень красиво, так, туман. Тут вот поют, получается, кафешка, а там до сих пор вот очень много людей купается. Ну, сейчас прохладно, кстати, достаточно. Короче, я сейчас одеваюсь потеплее, потому что мне стало холодно. Вот, короче, сейчас будет по программе Fire Show. После этого посиделки у костра. У костра будут играть барабанщики. И вроде бы как еще другие инструменты, какие я не знаю. Беру с собой пшикалку. Вот так я выгляжу. Холодно на улице стало, капец. Сейчас надо закрыть домик. Вот, и все. Мы, короче, собрались в бассейн. Телефон у меня на зарядку, поэтому ничего снимать не буду. По возвращению, короче, я уже переоделась, башка мокрая. Купались мы, наверное, где-то час. Не смогла снимать, во-первых, там было темно, во-вторых, много народу, и телефон был бы мокрый, вот поэтому за это время я его зарядила. Сейчас время 12:16. Мы сидим на верандочке, общаемся, на улице просто прекрасная погода. Я вот сижу, сушу голову, думаем еще прогуляться, походить. Вот такие вот дела. Вот такой у нас беспорядок, кошмар. Вот. Я не знаю, сколько мы будем спать, но проснуться надо рано, достаточно, где-то часов в 11, наверное. Вот. Такие вот дела. Поели арбуз, причем я, кстати, поела арбуз желтый. Но он не очень вкусный был. Ну ладно. Ой, короче, меня вообще не видно. Я сижу на качеле, короче, в пижаме с мокрой головой. Как говорится, где вы еще с таким видом посидите? Короче, там люди купаются до сих пор в бассейне. Я вышла из домика, потому что я хочу подключиться к Wi-Fi. О, господи. Ой, вот, короче, такие дела. Покупались мы очень круто. Мне очень понравилось. Там 6 пацанов, ну, мелких. Нас водой оплескали. Завтра утром мы с папой пытаемся покататься на сапах. Вот, там сап стоит, по-моему, час, ну, около 750 рублей, полчаса, по-моему, 400 рублей. Ну, короче, попробуем, посмотрим, получится, нет. Если что, пойдем в бассейн купаться однозначно. Вот, ой, меня камера начинает жрать. Короче, тут очень много зверей, то есть тут вот бегает кролик, очень много собак, но они все на привязи. Козлики я покормила, у нас был арбуз, мы им чуть-чуть дали, они там серединку покушали. Вот, сижу, короче, тут такие звуки прекрасные. И на улице тепло. То есть я с мокрой головой, и мне вообще не холодно. Я надеюсь, хотя бы видно, хотя бы чуть-чуть. Вот, ну, очень круто. Прям, я кайфую. Завтра у нас выселение в 3, до 3 мы можем тут, получается, находиться на территории. Да и вообще, в принципе, просто пользоваться там бассейн, баней и так далее. Вот. Ну, баня я не была. Вот. Но вот так сейчас вообще круто. Короче, с таким видом. Козел на столе. Окей, не будем того вообще обговаривать. Сидит, что это, спит человек так? Окей, ладно, там собака, короче. Тут вот такая территория. Вот, кстати, вот эти сапы, их там 3 штуки. А я сижу вот тут, короче, тапочки сняла.
Доброе утро. Проснулась я в 9:40. Надо пойти умыться. Вот, мы будем завтракать. С собой мы взяли кофе, сыр, колбасу, там яйца. Вот, сейчас пожарим. И еще плюсом, получается, у нас жарится шашлык остатки и плюс шампиньоны. Вот такие вот дела. Один минус, короче, заметила в этом доме. Тут нету зеркала. То есть большого зеркала адекватного. Поэтому... Окей. Ладно, мы потом пойдем уже в бассейн. Поэтому все, что у меня на голове, мне абсолютно в данный момент все равно. Буду в пижаме, там на верандочке кушать. Поэтому... Сейчас, короче, постель я заправлю, положу туда вещи, потому что, ну, тут такое себе все выглядит. Срач немного. Надо прибираться. Вот, собака уже успела сама погулять. Он сам проснулся, сам вышел, нормально все. Я сейчас сижу на своем любимом месте, подключилась к Wi-Fi. Блин, так круто, то, что ты просыпаешься, ты сразу не залазишь в телефон, ты просто проснулся и делаешь свои дела. Я уже умылась, заправила постель, это было тяжело, потому что у меня на 2-й этаж, как бы вообще максимально неудобно, но на минуточку я заснула вообще сразу, хотя очень редко я засыпаю в новых местах сразу, вот, а тут сразу заснула, так хорошо, выспалась, на удивление, проснулась рано. Ну как, лично для меня это рано. Там дружок лает. Вот, это собака такая. Короче, в 9:40 где-то мы все проснулись, умылись. Вот, позавтракали мы на веранде. Я ничего не снимала, потому что я телефон не брала даже в руки. Сейчас вот сижу на колечке. Папа там жарит шашлыки, по-моему. Ну, там оставшиеся замаринованные. Вот, а я тут сижу. Как классно, солнышко такое теплое. Ну, еще по планам дальше у нас пройтись с нашей собакой по территории, потому что он не ходит в туалет возле дома. Вот. Покормить, наверное, собачек. У нас тут просто колбаса есть. Ну, вот, я одному вот этому как раз елающему отдала. Уже приезжать не только со своим, еще вот кормят, получается, ценник вот такой. Мне кажется, легче уже самим все сделать. Вот, а это вот собачка вот эта лает. Дружок его зовут. Ну, у него на будке так написано. Территория выглядит вот так. Ну, очень круто. Очень тепло сейчас. Хорошо. Я рада, что вы сюда приехали. Все, мы переоделись. Идем на улицу гулять. Ой, какая-то твердая. Твердые, грязные. Счастье полной стороны у тебя. Счастье полной стороны. Да. Ой, они тоже гульнули хорошо. Выловили, так и не выловили. А под лавкой лежала и не видно было. А тут пошли гулять, она на полянке. Да и можно уже будет подговорить. Я говорю, Андрей уже лежит. Короче, мы уже переоделись. Без интернета Вот. плохо. Идем сейчас купаться. Все включено. А мы не сфоткались? Мы сейчас, так сказать, обедаем. Папа приготовил картошку. Вот, получается, салатик у нас там, помидорчики. Но мы всего лишь взяли, короче, вафелек немного. Это очень мало сладкого, поэтому мы сейчас с папой ведем в ларек, но там очень дорого стоит. То есть буквально мы взяли вчера Милку, она стоила 200 рублей. Вот такая маленькая мороженка на палочке. 200 рублей. Вот. Не знаю, короче, я говорю, мне сейчас 100 рублей стоит шоколад, то окей. Если что, батончик, короче, возьмем, посмотрим. Хвостиком виляет. Ой, что это такое? Мы идем, короче, покупать шоколадку. И тут вот это хрюкает. Сиди. Я в своем любимом месте. Короче, взяли мы по мороженому, взяли мы по батончику чудом. Батончик 60 рублей. Ладно, это еще нормально, но шоколадка Милка 210. Я в шоке, конечно. Вот такое мороженка. Оно стоило рублей 70. Короче, получается 2 батончика. Ну, те косичка. А да, нифига. Кошка сейчас на крышу забралась. Вот по вот этому столбу. Красавица. Я говорила, вот нормально то, что вот это все выше 260 рублей. Я в шоке. Да. Короче, сейчас посижу.
Ой. Я посижу еще в интернете. Потом у нас 3, получается, освобождения. Нам надо освободить домик. Сейчас время 14:17. Ну, поедем, короче, уже начнем складывать вещи. Все. Ну, в принципе, сутки даже тут нормально хватило. Ой, козел. Еще один. Господи боже. Мамочки, что вас так много? Ой, там еще один. Господи. Напали. Короче, сутки тут вообще предостаточно, вот честно. Ну, 2 суток максимально. Но, ну, каждый по-разному, но лично мне хватило. Типа, вот у меня папа уже все, типа. Я, может быть, максимум еще на сутки ставить, просто тут заняться уже нечем. Типа, в интернете толком не посидишь, бассейн надоедает, и уже расслаблен ты весь. А в домике что? Ну, если только вот с компанией какой-нибудь приезжать, то еще окей. А так, кайфово. Озеро классное. Вот. Жалко, я не покаталась в итоге на сапе. Ну, папа не захотел, я не хочу одна, поэтому я не покаталась в итоге. Ну, зато бассейн поплавал. Короче, мы уже дома. Вот, доехали мы достаточно быстро, минут за 20. Сейчас будем разбирать сумки с едой, с одеждой, все вот это. Привезли мы еды, кстати, не так много, слава богу. Вот, но очень круто провели время, прям одних суток нам хватило, честно. Если были бы дольше, уже было бы не очень, потому что там, в принципе, нечем уже таким заняться. Интернета там мало, телевизор не посмотреть, то есть, ну, все равно как-то. Вот, но это круто провести время без телефона. То есть я когда проснулась, я такая не сразу в телефон, ничего, я просто вышла на верандочку, подышала воздухом. Это круто. Вот честно, только ради этого я бы хотела дома, но мы, к сожалению, живем в квартире. Вот, этот влог буду заканчивать, потому что, в принципе, уже снимать нечего, поездка наша закончилась, так сказать, summer trip. Ну вот, я надеюсь, что вы насладились этим влогом, вам он понравился. Ну и всем, кто остался до конца, всем пока-пока.